услышали, они услышали нас. Ничего себе. Обалдеть, Да чего это? Это сейчас случилось. Да. О, прикол. Пидор ебаный, блядь. Уедь. Хорошо при чем ты был? Я там сейчас, блядь, Не, он сейчас уебал. сука. Блядь, заделывает, да? Да. Бля, все. The Bluetooth device is ready to. The Bluetooth device is connected successfully. Вот и все нагрешь. 20 и На, держи. 30. Держи. Держи. Вот. Разбил. Ну ты, блядь, вообще извращенец, ебать, колотить. Там еще по ним багажник кто-нибудь ебет, я с той стороны. Ебаная шея. Сейчас обгонять будем, посмотришь, снимешь, там кто сидит, а сейчас язык выложить нахуй. Увеличивает камеру? Ну все остальное это я попробовал, правильно? Сколько с меня? А вот, пожалуйста, щелк. Почему за счет 0 рублей?
динозавры, метеоры из потока. Вот как раз с вот этими майскими акваридами нам повезло, потому что у нас сейчас в фазе новолуния, в принципе, это в этом году один из самых хорошо наблюдаемых метеорных потоков. Единственное, у него есть особенность, чтобы увидеть, насчитать большее количество метеоров, там может быть до них. Такие мужики взрослые, блядь, катаются на мотоциклах, блядь. Такие хера себе. OK 的啊，这个早。Ой, как красиво. Куда, блядь, пиздец. Пипец. Что случилось? РУЧП. Блять, пиздец! Опять, ёбаный в рот! Авария, нахуй, и мне въебал. Пиздец. Можно нижний сжать. У тебя сейчас верхний зажат по максимуму. Бах!
тебя видео на регистраторе осталось. Да. А этот красавец со второго ряда. Ну,